Жителям, инвесторов, которые привлекают в этот город и деньги, и рабочую силу, предоставляется материал. В рамках комиссии, понятное дело, с привлечением представителей института, профильного института, который занимается городом, у которых есть полный пакет исходных данных, которые и по инженерным сетям касаются, и по рельефу, и по улично-дорожной сети, и по транспорту. То есть у них есть все. Мы с их помощью... Нас на комиссии принимаем решение. Будем мы рекомендовать мэру включать интересы того или иного а, в письмо обращения в институт или не включать. То есть ну, у нас получается коллегиальная а, работа, в рамках которого мы получим документ, которым можно пользоваться. Если вы помните последние мои а, выступления, когда мы рассматривали, скажем, вот эту часть города, я всегда говорил и настаивал о том, и единственный ключевой момент у меня был. Каким документом должен пользоваться районный или городской архитектор, выдавая те или иные документы разрешительного характера, генпланом или зонингом? На меня смотрели и говорили, а в чем разница? Вот как раз разница в том, что у нас есть определенные нестыковки функциональных и целевых зон. Очень конкретные нестыковки. Ну, очень конкретные нестыковки. Да, очень конкретные нестыковки. На сегодняшний момент мы находимся в полном консенсусе, но ну, во всяком случае с моей стороны и перед депутатским корпусом, и перед комиссией, и перед мэром города, мы на сегодняшний момент, и я ему, и вам декларирую о том, что я хочу и я готов пользоваться окончательным документом, проработанным институтом с помощью депутатского корпуса в виде зоны. Я готов уйти от генерального плана, от документа, который делается очень долго, ну, неотколько, очень неактуально, да. который на момент утверждения уже потерял, скажем, э, свой формат регулирования и перспективы. и перспективы развития. Зонинг, который мы можем получить сейчас, это может быть единственно правильным, полномочным и действенным документом, на основании которого будет приниматься решение по развитию и инфраструктурных объектов, социальных объектов, зеленых зон живого строительства. У нас будет возможность действительно регулировать вопросы развития города. Зонинг интересен тем, что детальная проработка институтом с описательной частью, не только в виде графической, а и текстовой части. Просто многие из вас это, скажем, не, не пользуются, скажем, этой описательной частью. Но она очень интересна и очень важна. В этой описательной части мы действительно имеем возможность привлечения инвестиций. Таким образом, если у нас в зонинге есть какая-то зона, которая может быть распределена на какие-то подгруппы, мы даем возможность инвестору вместе с депутатским корпусом и с архитектором города и района действительно принять единственно правильное решение, какие же объекты будут там появляться. В виде социальных, будет это все-таки или детский садик, или школа. Будет это жилое строительство, ограниченное высотностью 9 этажей или 25 этажей. Будут радиусы доступности объектов социального обслуживания там, в виде магазинов там, 500 метров или 1000 метров. Вот в пояснительной записке институт очень четко, очень правильно прописывает все эти моменты. И вот если сопоставить э, фактическое землепользование, развитие города и возможность использования этого документа в целом, мы получаем действительно правильный, нужный и очень важный документ. Очень важный документ для всех. Поэтому мне бы хотелось, чтобы сегодня протокольно на комиссии э, мы сформировали, э, ну, на украинском языке есть очень правильное слово, вычетный и достатний пакет документов, которые мы должны рассмотреть на комиссии для принятия решения, определить сроки, в пределах которых депутатский корпус по своим округам, по своим людям привлекает, скажем, другие комиссии, инвестиционные, земельные объявят о нашем решении, и в обозначенный срок мы должны собрать документы, которые рассмотрим в комиссии и дадим мэру на подпись, для обращения в институт. Мы фактически формируем техническое задание для института. И когда мы будем выносить вопрос про утверждение зонинга, у нас будет актуальный правильный полноценный документ, который единовременно будет принят для дальнейшего использования. У нас буквально недавно в качестве примера привожу, это рассмотрели детальный план территории 30 гектар средней и многоэтажной застройки. Ни в зонинге, ни в генеральном плане позиции этого детального плана не были учтены. Кто, как не комиссия? должна определить, входит в рамки развития города эта детальная планировка или не входит. Мы должны хотелки и иногда превращать в те э, возможности, которые есть. Потому что одно дело нарисовать дома, продать квартиры и не иметь возможности подключить их к инженерным сетям, да. или построить дома, подключить к инженерным сетям, да. но не дать полную нагрузку этому инвестору по объектам соцкульбыта и получить опять себе минус и пулю в лоб, как говорят, в сторону мэра, комиссии и депутатов, что мы опять только строим, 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 но никаким образом мы это не обслуживаем. Комиссия должна это обсудить и урегулировать. Все желающие, и депутаты, и местные активисты, и общественные деятели, они должны присутствовать. И фактически у нас это будет приравниваться к общественным слушаниям. Потому что это не закрытая информация. Любой, кто может прийти в горсовет, может прийти ко мне, ознакомиться с материалами зонинга при помощи типовой утвержденной формы обращения на комиссию подать пакет документов с описательной частью. Почему Иванов, Петров или Сидоров хотят видеть тот или иной объект в том месте? Мы с вами при помощи института примем решение. Входит ли это в интересы города? Соответствует ли это формату развития города или нет? если оно входит в формат развития города и оно соответствует строительным нормам, оно соответствует градостроительным правилам, почему бы нет, почему бы не поддержать. Если же это идет в разрез, в принципе, интересов всех, то у нас будет аргумент и по отношению к мэру быть честными, открытыми, правильными, и по отношению к общественности, что их вопрос рассмотрелся, продумался, проговорился, но не поддержан. А институту будет аргумент для работы потому что все, кто будет к ним обращаться с письменной формой, а какого, извините, банана вы там или там нарисовали тот или иной объект или ту или иную зону, у нас будет четкий аргумент. Было обращение, был протокол комиссии, и есть, э, э, скажем, техническое объяснение, почему это там уже было. Вот в таком формате взаимоотношения бизнеса, социальных форм депутатского корпуса и всех интересующихся, мы сможем получить нормальный, полноценный документ. поддерживаемся Дмитрий Ильич, есть вопросы? Да, только вот, первый. Дмитрий Ильич. где вы были раньше? Меня не приглашали. Во-вторых, что институт делал вот эти, все это время? Что делала прошлая каденция? Что что кто будет это все оплачивать? И, что, кто что это, будет и кто что, это будет оплачивать, исходя из этого прошу, всего фестиваля? А а, то есть предложение супер, предложение класс. Но реально это обойдется в три дороги. Нет, я бы хотел бы Нет, нет, я все задания. все на я готов ответить. Вопросы на самом деле... Хотелось бы напомнить, что он был вынесен на затверждение это была позиция депутатов. Не, не, не. Сама помощь предлагала изначально принять его так таким, как потому, он потому есть, он и он заниматься детальными нет, планами нет, потом последствия. Всех, действительно. кого что, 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 не устраивает, трехсторонний договор и пошел. На самом деле Зонин прошел три громадских слухания. Да, процедуру вы... погоджувальной рады из четырех заседаний. Да. Такого не было прецедента еще нигде. Нигде Вообще. в Ижгороде. Да, да. опять, опять я, же, я думаю, что не только в Вышгороде. И, И сейчас нет, мы возвращаемся вокруг их. Вокруг их своя. То есть, да, ну, мы возвращаемся. Взяли? Ну, разработки То есть, я правильно понимаю, 81 у нас он снимает? Не доделан, вот у меня тоже Роза. этот вопрос. Потому что, так как сказали, что да, мы да, да, про затверджене да, плану выгования, то есть да. мы не будем рассматривать. Все, так что комиссия рекомендует снять с порядка денного а вопрос не про не они Нет, меня, Алексей Викторович, не нет. Если э, у нас... В проекте решения написано затверждение плана зонирования территории местного Гожида. той части, которую мы не утвердили. Если есть предложение о внесении изменений, значит нужно давать рекомендацию о снятии с порядка дневного вопроса про затверждение зонинга и внесения до порядка дневного проекту решения про внесение змин для зонинга или инициирования или как Вы правильно сформулировали. Нет, это, это проект не должен это вопрос о затверждении. Это наша работа, правильно? То есть комиссия собралась я бы... а, слушайте, вы нас, Позвольте, такого... позвольте, вы усложняете процесс на самом деле. Uh, у нас это решение по затверждение зонинга выносится уже 48 раз. Если оно вынесется с таким названием, но uh, текст решения будет доручить институту местобудования, э, uh, разработать изменения, враховывающих фактичных землекористов, бла-бла-бла, что от этого меняется? Зачем нам снимать? Мы ну же не можем все, принимать ну... зонинг с предложениями комиссии Доручета. То есть зонинг должен быть нарисован взял на користувачами, висеть перед депутатами, и мы должны за это голосовать. Но а как это? Не название важно, а то, что вы решили. и институт. Взяли, взяли. Нет, мы не... Я согласна, дуручитый институт, это все Просто мы можем... провал получился с названием? Мы, мы можем, больше, да, так. мы можем это все сделать, но только без утверждения... А мы его еще не, не будем, мы его потом опять вынесем, опять на ухождение да, уже. После того, как он пройдет громадский слух, они эти оговоры, эти ну, да, Я так понимаю, Мы принимаем решение о том, чтобы зоне собрать на допрацевание, да? Формально. Домчики. Да. Домчики. Домчики. Так до зачем дела? нам такое? Зачем нам закрываем такое решение? Почему потому что деньги так? надо будет выделять на потому это. Что, потому что вносятся змеи. То есть он не утверждается в том формате, который он был предложен. Я напомню, мы собрались, появились <coughs>, предложения депутатского корпуса о том, что ну, как бы там не соответствует. Там властность, там властность, там властность, там все решения такие, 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 а по зоне не так. порушаются права ходили хороводы, собирали сколько может быть, собирались это все обговаривали, теперь это надо формализовать, все уже понятно, что надо внести, теперь мы принимаем решение внести, то есть доручить институту внести, а потом будет грамматики слуха через месяц, на следующей сессии в конце августа будет решение уже в Я чуть-чуть просто... уточню, потому что не дело... Решение... Нет, нет, я подождите. нет, подождите, нет, вы не очень упираетесь в слово... <с Змины. У нас очень не можем подожди. носить змины, потому не что подожди. у нас очень очень в большом подожди. объеме не принят, очень в общем не объеме не принят зонинг. Поэтому носить змины в зонинг, который не принят, ну невозможно. Просто э, я считаю, что нам надо доработать зонинг, принять его в целом, конечно. Потому что носить змины, мы в целом зонинг не приняли. Ми як його допрацювати? Йо Про що громадським воду? Якщо ми хочемо, щоб технічне завдання розробило і надали його для розгляду в інститут, то це повинні бути якісь інституції. Ми повинні там громадськість, активісти, спеціалісти, архітектори, таким чином, ми повинні дати з інституту. Техническое задание, Конечно, что мы мол, очень мол. бачите, вот -то, и все. В чем это рассказывает? Нет, все, просто смотрите, в с выявленными в новыми обстоятельствами там новых взаимокористувачів. формат что это так да, да формат, формат, формат а, так, обращения. Так, так, так. Я, я, я хочу просто еще раз повторить свою идею. Идея заключается в том что Нам надо формализировать взаимоотношения с институтом, это первая позиция, для того, чтобы у них были основания взять в работу э, результаты нашей комиссии. То есть результаты комиссии, которые будут, которые будут протокольно оформлены, поданы мэру на подпись, он от себя будет писать письмо на институт под которой будет показываться пакет документов. А мы не можем сначала слушание провести и выслушать все предложения? Слухание по зоне. То, то есть мы собираем... Ну, по предложениям. Мы можем сделать детали, а потом это провести. Давайте, коллеги, потом переделать. Я просто, договорю, просто хочу договориться. То есть и идея заключается в том, что в рамках работы комиссии мы собираем пакет документов. Мы должны четко понимать формат наших взаимоотношений, чтобы э, э, есть часть громадских активистов, да, которые приходят и говорят, а я против, Но. и не могут обосновать свою позицию, ссылаясь на норму 1968 года, рассказывают о, о своей бурной молодости, Но. где они точили карандаши и назывались архитектором. Понятно. Нам, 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 нам надо сделать стратегию развития города. И нам надо понять, в каком формате работает комиссия, понять взаимоотношения мэра и института и, и, то, видно, да, и то, что мы выносим на сессию. Сейчас у нас есть зонинг, утвержденный только в определенной части который уже, понятное дело, немножко не соответствует. Поэтому в рамках работы комиссии мы собираем пакет документов, который состоит из двух частей. Первое – это предложение непосредственно города, горсовета и депутатов в формате инженерной, транспортной и социальной инфраструктуры. Где, что, таким образом необходимо. Это касается э, улиц, это касается зеленых насаждений, прибрежных защитных зон, охранных, санитарных каких-то форматов, э, исторических и археологических ареалов. То есть это то, о чем должен думать депутатский корпус, городсовет именно. Вторая часть работы ⁇ это непосредственно работа с теми, у кого есть право собственности либо на майно, либо на участке, да, либо на той другое. Формализируя эти отношения, мы даем институту в работу. И вот когда они нам принесут готовую работу, да, мы проведем громадские да, слухания да, и вынесем на сессию зонинг в целом. Да, в целом. Да. И таким образом, заканчивая взаимоотношения с институтом по формату зонинга, мы на следующие, следующие этап можем переходить исключительно в формат детальных планов территорий, если это будет необходимо, детализируя и или иные зоны. Сейчас выносить вопрос, вопрос на сессию депутатам. А а, депутат. депутат. Договорите а? депутатам на сессию что? Ну, в, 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 нечего зону. выносить ну и То. я так с вами согласна. чего классно. мы сейчас будем вносить изменения в технические да, э, да, в, да, условия да. на проектирование, которые давала Рада прошлого года? Я рекомендация своей Это ничто. Рекомендация да, профильной комиссии это просто дурачий... подождите. Давайте своей подписью менять задание на проектирование института я не буду. Я все понял. Давайте вынесем вопрос. Да, да, Подождите. решение было принято, да, зонинг, зонинг Подождите, разрабатывался. Условия, да, это дает тех условиях, правильно? Вот комитет? Нет. Нет. Подожди. Мы, а, мы, мы можем сформулировать вопрос. мы, можем, сформулировать вопрос на сессию в формате доручитель комиссии профильных. Да, короче, решением депутатского корпуса доручить комиссии произвести действия в плане действия, а подготовить, ну, подготовить техническое, задание, техническое, задание, институту для опрацевания материальной зоны. материальных и зон. Я ну считаю, вот что зачем мы, а, что, ну, мы хотим внести изменения в задание ну, на ну, Насколько я понимаю, там задание касалось полностью всего города. Ну конечно. Сейчас, у, нас, да. у нас вот я вам привожу просто, ну, я, просто... Вещи, где да, я считаю, что решение сессии должно быть заручить институту в полном объеме сделать зоню. Все. Ну, так он и делался, насколько я понимаю, в полном. Так, ну, принял он. Он, он то, то, что мы его приняли, это не так. Давай не это разобрать. Давай, Давай не это разобрать. Что к тому моменту, когда они сделали целиком его, он уже не отвечал действительно. Не, не, он все. Сейчас ты уже затратил. Не, ну там Если он не отвечал в значит, надо вопрос институту задать. Есть разработанные зоны. Правильно, на всю территорию. Да. Вот давайте пошагово. Да. Я могу есть, две точки показать, где есть земельные участки Есть а часть зонинга, которая да. утверждена да. сессией, и часть, которая не утверждена. Доработать, вот такой вот формулировка, да? Зоним, зоним. мы хотим в целом весь зонинг и утвержденный, да, и, да, и не утвержденный. Да, да, да. Ну, затвердить уже утвердить его в целом, конечно. А как мы можем дорабатывать зону, которую утверждаем? Можем такое делать, да? И потом на ту дату заново его уже. Да, То есть изменения по зоне, который был принят, будут действовать с момента, когда мы да. утвердим зону в целом. Да. Да, я, я, 5, я, я 5. просто со своей стороны готов понятно. дать на комиссию есть... копии, например, месту будильных умов меджин и будильных паспортов, которые я выдал в период действия Все, этого понятно. зона. Это для понятно. того, чтобы это не менялось и для того, чтобы эти да. пользователи не пострадали. Да. Да. Я... Это, это понятно. Да. Следующий вопрос. Мне вот как секретарь важно понять. Вопрос, когда выносился на сессию, я и я как депутат, и большинство депутатов понимали так, что мы утверждаем ту часть зонинга, которая была не принята. Правильно и я это, да. всех понимаю? Mm -hmm. Значит, этот вопрос про затверждение зонинга, он так и звучит, и вы сейчас сказали о той части, которую вы отминусовали, что это так звучало. Потому Если речь идет о добротевании, этот вопрос будет. нужно Если снимать с сессии однозначно, взрываем. потому что этот проект не отвечает тому, что мы сейчас обсуждаем. И возникает вопрос, на который нужно сейчас найти ответ. Это нужно вносить какой-то проект решения, альтернативный на, на сессию, и как он должен звучать? Вот этот вопрос открытый. Вопросы, остальное нам нужны для комиссии, ну что за бред? То есть тех условия формируются всегда в архитектурном системе. Ну правильно, да. мы провели заседание, выдали протокол со своими, передали его на Минскую Раду, и уже дальше виконавчий комитет формует технические условия, передает розробнику, и вы и смены. Э, Нужно развить этот вопрос. Mm -hmm. зоня, на два вопроса. Есть ЗОНИН, который уже утвержден. Мы должны как сессия институту ну, разрешение на нанесения ЗМИ уточнения. Мы дали должное Правильно. Что? Но что, вы что, его уже мили? проголосовали и утвердили. Соответственно, нет, нет не совсем, Вы да. его проголосовали и утвердили. Соответственно, вы, орган, который утвердил, должны теперь институту дать согласие на уточнение уже утвержденного ЗОНИНа. Без этого согласия, по сути, институт не не полномочен не не это делать. Этот вопрос просто разделить на два посты. Это дозвол института на уточнение зонина и доручение доробить иншу частину где день утверждено и все в целом вынесено так это, знаете, такое волосое? Где такое написано? Потому ну, что мы же утверждали, вот утверждали, Рада утверждала зону. Только Рада, как распорядник, имеет право доручительность измены. Только Рада. А Нет, Алексей Александрович Данчин мог, конечно, имплант нарисовать. Ой. Только Рада. Это прямое требование закона. А в каких Я моментах согласна. у нас не устраивает это уже нами Зоне? А зачем мы носить туда изменения? А дело -то в том, что, -то не что -то мы мы были. Были. Нет, и мы не должны понимать, в каких моментах. <соединяющие> потому, мы, мы везде объявляем о том, что мы собираем что мы исходные данные. Дело шум в том, что, к сожалению, в архитектуре ни кучу. района, ни городской не было на тот момент некоторых актов. Сегодня они встроились. Поэтому, боже и, так как они стоят на границе, несколько лицов просят уточнить. Но там, по-моему, два или три. То есть тут будет точечное изменения? Будут точечно еще изменения вноситься, да? Так тут это вот это только приняли. И там уже будут изменения. В то, в то, что мы приняли, уже наносили изменения. Но я понял, что они хотят. <реклама> Не я да. бы, как, я бы хотел, хотел понимать, вы... в каких точках. Не Может быть, мы считаем, что там ничего не надо вносить. Нет, так я бы сейчас хотел бы знать, для чего мне сейчас им доручать это дело. Нет, подождите. Сейчас вопрос в чем стоит. Если мы будем дорабатывать принятый зонинг, из-за того, что там есть какие-то моменты. Давайте их сейчас озвучим эти моменты. Тем более Почему мы да, да, да. сейчас мы будем о них узнавать только после того, как их доработают? Мы должны сейчас понимать, целесообразно его дорабатывать или не дорабатывать. Я понимаю, что нужно доработать то, что мы не приняли. Это по-любому. Но то, что мы приняли, нужно понимать, что там за участки. Где да. изменения будут вноситься. И как они собираются вноситься. Это будет за профильная комиссия. Почему вообще мы... Да, там, мы настаивали на том, что раз институт работал, раз институт делал, значит давайте целиком примем, да. а потом дадим точно так что же сессии какие-то задания на да да. и доработаем эти змины. Прошло полгода с вот момента утверждения частями, вот это. и мы теперь да. возвращаемся к этому вопросу. Даже не и вот нас, это, конечно, -то так, дело, что... первую очередь в том-то и дело, что здесь, между прочим, были участки и по поводу, например, по тех частей, которые да. приняли. А депутат, если они были выданы, то они уже здесь корпус, не, не могли есть, быть в, в 4 Подтвердим, <соцентрический> что на тот момент сзади. прошло 4 месяца. Что надо утверждать эти части? Что они Все вот хорошо. Да, Понимаете, мы, что, мы что, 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 что надо дорабатывать. Скорее У нас что устояли стояли вокруг Стояли вокруг на Стояли Стояли а, это раз, мы второе, я смотрю, в, да. в плане Украины на, на, сахар, мы на? Мы да. да. Теперь величай, смотри, пятый пункт изменения. Всем заинтересованным лицам, физическим и юридическим, будет дано время для того, чтобы подать свои вот эти вот... Так, на сессию седьмого часа мы можем сюда подать? Конкретно Конечно. Если мы хотим подать юридические и физические предложения, что мы доручаем институты, если у нас нет изменений? Но время какое-то должно быть у людей, а не два выходных. Уже нам нечего нет. дать через сессию, не, нет змин, ну, не которые мы должны доручить институту доработать, до работы. Потому что у нас нет предложений. Вот сейчас мы открываем но не смотрим, что... На ну, сегодняшний момент у нас нет предложений. Ну, ну, а Комиссия не может сформулировать сессию? сейчас какие-то предложения. предложения. Нет, так мы можем э, написать газете, что, что ну, не ну, да, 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 занимаемся протягом месяца, там, это термин, пропозиции потом, потом, потом. не пришли предложения, тогда мы идем по своему пути. пришли да, предложения. Это вообще мой документ. я вам не расширю, это, это, это мой личный документ. <свят> Моими руками написано. Можно? Ваш документ у вас... Все, что где написано выжрать, это наш документ. <свят> Я пошел на уступки в горсовету. Я ничего не рисую, я просто не надо рисовать, не надо фотографировать. О боже мой, секретные планы на поле. Все в Я ж ваши документы в кабинете Я вам покажу любые документы. Я, чтобы... Я, Я мысли. Мы мы мы, они все равно выйдут. Я не Это мой документ. Я чтобы здесь Это для себя. А потом мне будет на сайте вот здесь чтобы они не А вот а у нас у нас Смотрите, мы можем объявление делать уже, размещать как бы маски слуха, правильно? Ну, а у нас источник происходит уже по, по... Препозиций. А, Препозиций. по финализации работы? А, а, с... Лучше пропозиций. А, пропозиции да, да, много... предлагают, да. Нет, мы не пропозиции. Пропозиции предлагают. Мы там до 6-7 но... числа собираем пропозиции. с этого момента две недели на работу и три недели на обговорку. У нас сессия 7 числа, правильно?